Самое время. Я это знаю. Если как ты обещал после этого конца. Иди сюда. Как хотите. Давай. Ой. Ой. Нет. Ой. Неудобно. Ой. Ой. Можно его выключить или не Ой. Ой. Ой, все зацепилось. Пока вот этот вот человек настраивается, я вам скажу, что мы вообще сюда приперлись. Дело было 23 ноября нынешнего года. Сижу я такой на работе. Сижу, короче, на работе такой, этот чувак дома сидит. И что-то мы в один миг поймали себя на мысли. Вот мы сейчас делаем какие-то свои дела, а в это время, вечерком, в драмтеатре выпуск... выступает замечательная группа «Пикник». А мы как не сидим. Вот кто-нибудь из вас ходил на пикник? Поднимите ручки, пожалуйста. Такой классный концерт. такого концерта, блин, кон концерта никогда в жизни не, в не видел. Ну что ты его рядом не видел? Я на нем не был. Вот, поэтому мы тут очень так миниатюрненько тоже проведем свой концерт группы Пикник. Мастерская песня вот, а поэтому, в принципе, мы начинаем. Вообще, кто-нибудь знает такую группу? То сейчас будем петь, а никто не знает. Не, этот-то знает. И все. В красном пиджаке, в малиновом пиджаке. Вот, Телка вот Вообще без <не знает>. Вот. И песня называется «Инкогнито». Сейчас чувак вспомнит, что там вообще играть-то надо. А ты слова не забудешь? То есть всё ближе к дойти, вот, как э, стены клянутся назад. Да? Сейчас мы куплет вспомним, подождите секундочку. Я не помню. Да, так и начинается. А второй как? Да, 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 а первый как? А серьёзно, как первый? Быстрее. Ты проживаешь что-то жизнь. Нет, да. Ничего свое, давай, давай. А что, давай, братан? Ты проживаешь чью-то жизнь, ты взял чаши имена. Let Забыть и уйти незамеченным а За спиной чьей-то Пытается тебя смугнуть, Но не страшись, ее ничего. черт Ты огрехнешь ее скреща Пальцами опять и она потухнет, как свеча. Ничего не говори, не подходи. Их отвлечённые губы взгляд. И ветер ворит хоровод, Закручивая пьяный смех. Когда играем в Ничего не говори, не подходи. По сторонам они так уже близко И на глаза не попасться бы им И уйти не замечать